Ребята, произошло нечто невероятное. Неужели Яндекс додумался через огромное количество лет на кнопке «Принять» показывать стоимость поездки? Я так понимаю, проблема с поездками в аэропорт по-прежнему актуальна. Народ не хочет ездить в аэропорт. И если раньше они запрещали доступ к этой информации для того, чтобы люди вслепую принимали заказ, то теперь для того, чтобы заманить в аэропорт, они на кнопке «Принять» пишут сумму. Красавцы. Я, конечно, не знаю, может быть, это не только в аэропорту, может быть, теперь во всех долгих поездках будет писаться цена для того, чтобы заманить, ведь человек видит на кнопке огромную сумму и отключает мозг, он не понимает, что это за час 47 или там за 2 часа поездки он получит самую обычную стоимость четко по тарифу. Ну вот. Но вот в данном случае в аэропорту ему придется играть в рулетку. Он не знает, через час он оттуда уедет или через 3, или за свой счет на каршеринге. Короче, посмотрим. Но мне кажется, доступ к информации это лучше, чем его отсутствие.